Нет, дорога нет, неправда. Умнички нас сопровождали, сразу 2 машины. Потом одна отделилась, они как-то по очереди. Потом военные ушли, осталась впереди только военная полиция. И все спокойно, мы долго ехали потихоньку с остановками, но доехали спокойно. Вы из Мариуполя? Да. Мы в последние дни, вот что там происходило, страшно было, как вообще? Молчите. Сил нет, ужасно происходило. Дома сгорели, наши квартиры все сгорели, мы остались без ничего. Что успели взять, то взяли. Вот нас, женщин, детей увезли, а наши сыновья и мужья остались. А вы знали, что вот гуманитарный коридор есть, и вот была возможность вообще вырваться? Вот говорят, не было Нет, возможности. не было, было все закрыто. Вот не знаем, что, где наших детей искать, и как мы их найдем, где мы с ними встретимся. Господи. Мы сидели, молились, просили, чтобы только хотя бы живыми остаться. Когда вот, ну вот вы где-то прятались, может быть, от Мы в подвалах сидели. Да? Да, в подвалах сидели. Вот у нас комнатушки, там вот подвалы. У нас было 17 человек, 13 взрослых и 4 деток. Наши ребята, у меня сын, еще там были, все они, правда, как на подбор, вы знаете, я говорю, вот наши богатыри все высокие, рослые, такие крупные. Они мотались, где у кого какие продукты были в запасы, знаете, как обычно. Все сносили в кучу, готовили сначала деток, кормили. Потом девочки у нас, которые помоложе были, нас постарше кормили. Но я получилась самая старая, как говорится. Мне 73 года. А потом мужчин кормили, добытчиков, а потом бедненькие уже сами вдвоем садились и кушали. Вот так вот. Ну, в подвале, а ребята вытаскивали. Получалось, что во двор нельзя было выйти, там, где вход в подвал, потому что против двор, там снайпер сидел. Они не могли, они сразу освободили 2 крайних, у нас дом длинный, 4-подъездный, 9-этажка, это крайние. А тут, говорит, во двор нельзя, там, говорит, стреляют. Так там сбоку, там такие ниши, они их разрыли, все. Нас, короче говоря, вытаскивали как через норы. Даже в подъездах, в квартирах, на крышах. То есть люди как живой щит? Да. А так никак, оно так и получилось, живой щит. Наш дом, как вы можете, он загореться сразу в 3 местах. Наш дом полностью черный стоит, от верха до низа, 9 этажей, 4 подъезда. Они ночевали в тех квартирах, где люди бросили или уже сгоревшая была квартира, то есть открытая квартира, они там ночевали. Просили иногда вот у одних наших соседей, можно мы к вам придем, будем стрелять, допустим, с этих окон. Ну как, там люди живут, там же ж ответка летит. Мы же понимали, если они зашли в наш дом и стреляют с нашего дома, значит, это уже... То вы мишенью становитесь? Да, мы становимся мишенью. Оно так и получилось. Да, плиты падали, рушились и все, да. Ждали долго вот возможности вырваться оттуда? Ой, вы знаете, мы уже ничего не ждали. Мы как в подвал, вот это... Они нас не держали. Ну, сказали, город закрыт, вы не выедете. А что хотите, то и делайте. И мы жили в подвалах. Сказала, не получилось. В общем, нас там как на расстрел отдали, на расстрел. Там похоронили бы. Плиты падали с 7 на 5, с 4 на 2. Прямо, я не знаю, как дочка только моя не попала. Мы в одной с ней тамбуре. Я там поставила диванчик такой, половинку разъединила, чтобы прятаться от бомбежек. А потом, как дало мне в спину, я говорю, все, квартиры Олина нету, мы ж в одном тамбуре. А за дочку у меня уже голова не работает, даже не подумала. А потом она заходит, и у меня был огнетушитель, начали тушить, котов накрыло, все вот это вот. Думала, они сдохли, она на 2-й день пошла, посмотрела, он весь обгорел и плачет. Ну, это убийство, что они творили. Вообще позорище. Так над народом издеваться, это вообще не знаю. Чтоб свои сидели, еще ДНР к нам не зашло, пули летали прямо в квартиру. На 5-й этаж залетали, я 2 пули взяла, одна в пластик прямо окно попала, другая в спальне. И начала я ему говорить, что ж вы делаете, здесь еще русских нету, говорю, кто стреляет? А он, с той стороны, кто с той стороны? Я говорю, вы ж только пока еще русских не видно даже было, улыбаются и все. Они нас выкуривали, чтобы им была точка объекта, чтобы...